Всем привет! Видео об ремонте такого фекального насоса. Он по турности 1,1 полтора киловатта. Все есть разные модификации. Там 2,2 киловатта и мощнейший, короче. У нас поплавок обрезанный, потому что он захитанный. И проблема винный Шнурок, вылка все рабочая, а внутрянка выхохаливается, так сказать. Короче, я проверял сопротивление обмоток. Есть одна обмотка. Двигуна на 220 вольт. Обмотка рабочая и, и пусковая. И плюс и тепловые реле есть. Сейчас поднимемся в чем причина. Так, працюем, тогда и включусь. Короче, поменял я конденсатор. У нас 20 микрофарад. Плюс-минус 5%. 400... 50 вольт IC перемены напряжения так сказать а тут стоят 20 микрофарад 400 вольт я думаю цены повлияют тут у нас подключена коричневая процесса у нас пусковая обмотка желтый у нас средняя точка между обмотками рабочей и пусковой и Коричневый такий проволодочек у нас через тепловере йде до фаза до до самых обмоток фаза йде. То есть включаем, сейчас начинаємо изолировано. Все работает. Ну... Это есть в комментариях, тоже я читал, с поплавком, без поплавка. Ну, если поплавок падает ныще насос, он сразу же выключается, там и шарик такой же металлический и концевык. И этот шарик туда-сюда ходит и выключает, выключает этот концевык, и запускается насос. То есть безопасность есть от уровня чтобы насос не на сгорел, и плюс еще тепловозащита это ну, на стандартных, на маломощных насосах, так сказать. Эээ, что еще я вам сказать? Ну, больше ничего не сказать. Он работает, я сейчас и заизолирую и все, и сберу назад. Короче, причина была в конденсаторе. Всем пока, до следующего видео.